Всем привет! Вы на канале Топ-Топ. Храп почти как геморрой. До последнего никто не хочет обращаться с этой проблемой к врачу. Многие даже не знают, что храп можно лечить действенными методами. Некоторые люди, особенно женщины, стесняются признаться в том, что они храпят. Другие же не решаются беспокоить доктора по таким пустякам. Однако во многих случаях внимание к этой проблеме и несложное лечение действительно помогает ее уменьшить, либо даже полностью устранить. И сегодня мы представим вам 5 простых способов избавиться от храпа. Итак, поехали! Способ первый. Прежде всего, убедитесь, что подушка, на которой вы спите, отвечает необходимым требованиям. Не содержит перьев, по возможности обладает наполнителем с эффектом памяти, и если храп – это ваша регулярная проблема, подушка должна быть специально изготовлена и рекомендована против апноэ во сне. Если это не помогает, то попробуйте использовать специальную подушку для сна на боку. В таком положении язык не будет западать и перекрывать дыхательные пути. Способ второй. Заложенность носа из-за аллергии, даже самой легкой, известной как аллергический ринит, существенно увеличивает вероятность возникновения храпа. Смените в спальне тяжелые шторы, которые так нравятся пылевым клещам, на более легкие занавески. Вдобавок к этому также стоит потратиться на гипоаллергенное одеяло. Способ третий. Хоть лежание в постели и не идет ни в какое сравнение с пребыванием на ринге, однако боксерская капа все равно может вам пригодиться. Дело в том, что она заставляет нашу нижнюю челюсть выдвинуться вперед, тем самым освобождая путь вдыхаемому воздуху. Это также устраняет и храп. К тому же капа еще поможет некоторым не скрипеть зубами во сне. Есть даже фирмы, которые могут изготовить капу против храпа на заказ по индивидуальным меркам. Способ четвертый. Жирок на шее также может сужать дыхательные пути, когда вы лежите. Добавьте упражнения на укрепление мышц шеи к своим обычным занятиям по избавлению от лишнего веса. Положите руку на ухо и пытайтесь наклонить ею голову, оказывая при этом сопротивление мышцами шеи в противоположном направлении. Держите их в напряжении 10 секунд, а потом повторите упражнение в другую сторону. Необходимо делать по 5 таких подходов в день. И, наконец, способ пятый. Если же ничего из вышеперечисленного не помогло и храп продолжается, значит, это может указывать на нарушение сна под названием обструктивное апноэ, которое характеризуется повторяющейся временной блокировкой дыхательных путей на 10 секунд и более. Однако не беспокойтесь, это тоже лечится. Можно попробовать специальные приложения для смартфона, которые отслеживают повторяющиеся перерывы в дыхании или звуки при задыхании. Однако лучше все же обратиться к врачу, чтобы разобраться с причиной храпа раз и навсегда.